Пока Колян Пургачев и его команда пытаются без мыла попасть во все чаты района, выявляем источник ядовитого дыма над Нагатино-Садовниками. Того, кто почти каждый вечер не позволяет открыть окна жителям Скайфорта и развилки. Того, который не могут найти днем с огнем. Сегодня я просто не проехал мимо ГСК-4, просто заехал внутрь и просто набрал 112. Красно-белая машина с надписью «Москва-24» прибыла в течение 5 минут, и еще через минуту все было кончено. Остается несколько вопросов. А кто отвечает за противопожарную безопасность на данном объекте? И почему пластиковые отходы сжигаются в черте города, а не утилизируются в контейнеры для раздельного сбора? Есть ли в принципе эти контейнеры в ГСК-4? Заключен ли договор на вывоз твердых бытовых отходов? Надеюсь, с помощью местных властей получить ответы на эти вопросы. Ваш Нагатинский садовник.